такая женщина с котом на поводке. А мимо парень идет и спрашивает: а это какая порода собак? Таксы или хаски? А женщина говорит: это сиамский кот. И уходит. А мужик остается и думает 2 часа: я такую еще породу не знаю. И идет еще одна женщина, только уже с собакой. И мужик спрашивает: я видел похожую собачку, это что, сиамский кот? Женщина улыбнулась и ушла.